Хотелось бы сейчас разобрать второй эпизод. Это игра Аверла Ужгород Черноморец Одесса. Арбитр Бойко был в этой игре. Мы знаем Бойко как очень сверхпринципиального арбитра, где нужно, где не нужно. Вспомним даже такие игры, как Карпаты Металлург Донец, когда он выгнал необоснованно игрока Касьяна. Также вторая игра это игра Шахтер Днепр, когда он назначил пенальти за вторую желтую карточку, тоже необоснованно выгнал Чеберячка, оставив, оставив команду играть полностью второй тайм в меньшинстве. Что же здесь мы видим? А вот здесь, к сожалению, он не проявил той принципиальности, где нужно было. Посмотрите: игрок нарушает правила: значит, умышленный, целенаправленный удар локтем в лицо игрока Гаверлы. Арбитр игру остановил. Значит, он видел этот момент прекрасно. Значит, подошел, просто сделал внушение. Хотя нужно было показать э, желтую карточку. И эта желтая карточка бы потом бы э, э, на 39-й минуте плавно бы перешла бы в красную карточку. Вот сейчас мы момент э, следующий посмотрим. Вот. Э, где нужно было игроку предъявить... Если бы он в этом моменте показал первую желтую карточку, то, естественно... Здесь он правильно поступил, предъявив игроку желтую карточку, но здесь бы она была бы э, вторая. Бы. И команда бы Черногорец играла бы второй этап в меньшинстве, а это, согласитесь, очень существенно.